Печка, печечка моя, ты живая, знаю я. На огонь печи смотрю, тепло и радость всем дарю. Печка, печечка моя, словно в сказке у меня. Когда огонь в печи горит, печка со мною говорит. Она дает тепло, уют и радость в доме тут как тут. Живая печечка моя, тобою восхищаюсь я. Она заменит газ и свет и даст на ней сварить обед, а главное, дает тепло и хворь уносит далеко. Вом амулет есть печники, потомственные все они. Нет дилетантов и хапук, к нам обращайся, милый друг. Камины, печи, барбекю, любой проект я рассмотрю и предложу, конечно, свой, когда мы встретимся с тобой. Обсудим, сколько кирпича, обговорим все сообща, на месте с вами все решим, чтоб договор подписан был. Без этого никак нельзя, нужны гарантии, друзья. Есть минимум 25 лет, других гарантий у нас нет.